Здравствуйте, дорогие друзья! Вас вновь приветствует канал Коля и ФМ. И сегодня я вам покажу пятую серию смешарики под названием «Энергия храпа». Итак, поехали! Уборка – дело хорошее, а главное – увлекательное. В беспорядке полным-полно всякой ненужной всячины, которая превращается в очень нужную вещь. Стоит только положить ее на место. Ежик в уборке знал толк. Убирался он редко. Ждал, когда всячина поднакопится, и ее можно будет поразбирать и пораскладывать. Всячину ежик коллекционировал, а Крош ему помогал. За компанию уборка шла веселее. «Сколько у тебя всяких ненужных вещей!» — восхищенно вздохнул Крош, доставая из тумбочки старую зеркало. «Апчхи! Это все нужное!» — ответил ежик, отмахиваясь от пыли. Крош тут же проверил находку на прочность. Посмотрел в нее изо всех сил. Потом снова чихнул. От зеркала отлетел зеленоватый паучок, а само зеркало упало в ручей. Бульк! Пс! Зеркало было жалко, и Крош загрустил. Но долго он грустить не умел. Ему не терпелось найти еще что-нибудь. «Ух ты!» – прошептал Крош, вытаскивая из ночного горшка электрическую лампочку. «Уф!» – радостно выдохнул ежик. «Ценные вещи часто прячутся в странных местах и там забываются, а лампочка ежику очень бы пригодилась для коллекции электровсячины». «Давай засветим», — не унимался Крош, разглядывая солнце сквозь стекло. «У тебя электричество есть?» «Чего нет, того и нет», — отряхнув иголки, ответил ежик. «Тогда побежали к Пину, у него-то точно есть», — сказал Крош, и друзья побежали к Пину за электричеством. Пс. Пин тоже был коллекционером. В его умной голове хранилась целая коллекция гениальных изобретений. В данный момент одно из них проходило серьезные испытания. Железная полубочка-полупечка специальными хваталками загребала дрова, тщательно пережевывала их железнозубой пилой и напоследок сжигала дотла. Сам Пин стоял невдалеке. Он что-то сосредоточенно бормотал себе под клюв и огрызком карандаша делал отметки в тетради. «Пин, что это?» — хором удивились Крош с ежиком. В ответ механик отмахнулся крылом и сказал: да так, пустячок. Вечный двигатель потребляет дрова, превращает их в энергию и с помощью снова и с ее помощью снова потребляет дрова. Пс. В этот момент вечный двигатель поперхнулся поленом, закашлялся искрами, из досады попытался отобрать у Пина тетрадь, чтобы спасти ценные расчеты. Изобретатель вцепился в них и не отпускал, пока у тетради не оторвалась обложка. На оставшихся клочках бумаги Пин отправил кое-какие формулы. Пс. Крош был поражен, но ежика сбить с толку было нелегко. Стараясь держаться на безопасном расстоянии, он деловито поинтересовался: «А электричество твой двигатель дает?» «Найн!» — ответил Пин. «Ничего не даст, только брать. А зачем тебе электричество?» «Вот зачем!» — закричал Крош и отобрал у ежика лампочку. Пс. «О, замечательный экземпляр!» — прошептал Пин восхищенно и, не сказав ни слова, юркнул в ангар. Пс.
Крош и ежик знали Пина давно и были уверены, что он точно что-нибудь придумает. Чего-чего, а винтиков в его голове было предостаточно. Жаль только, что друзья совсем забыли спросить изобретателя, сколько еще будет работать его вечный двигатель. Через минуту из ангара выехало изобретение номер 2, а за ним гордо вышел Пин. Изобретение состояло из пропеллера, проводов, колес и, что самое главное, патрона для лампочки. Правильное было изобретение. Пин любовно оглядел его и сообщил: Битте, энергия ветра превращает в электрический, и энергия ветер дуть лопасти и крутиться. Он ловко вкрутил лампочку в патрон и хлопнул крыльями. Ап, лампочка горит. Крош внимательно посмотрел на лампочку, но ничего не увидел. Тогда он взял очки ежика и посмотрел на лампочку вооруженным глазом, но лампочка гореть не собиралась. «Ничего у тебя не горит», — разочарованно вздохнул Крош. «Ветер не дует, лопасти не крутится, лампочка не гореть», — покачал головой Пин. «Подумаешь, без ветра обойдемся», — оживился Крош и принялся самосильно раскручивать пропеллер. Пропеллер оказался старым, он любил покой и вращаться не хотел. Но Пин умел оживлять старые механизмы. Он достал из-за пазухи лейку с машинным маслом и накапал в пропеллер 7 капель. Крош снова крутанул лопасти, и лампочка загорелась. Пс! Лампочка горела, лопасти крутились, пропеллер работал. Все было прекрасно, но в самый разгар праздника куда-то пропал Крош. Пин с ежиком немножко поискали вокруг, но ничего не нашли. Может быть, он вернулся домой и занялся уборкой, подумал ежик с надеждой. «Компрессия!» — подумал Пин, что значило «вот так-так». Лопасти вращались все медленнее и медленнее, и тут нашелся Крош. Пс! Оказалось, что он крутился на пропеллере. Пропеллер остановился, и Крош взмыл в небо. Облетев его 2 раза, он приземлился прямо на ежика, который оказался очень колким. Пс! Поэтому Крошу пришлось быстро с него соскочить. Пс! «Куда ветер-то весь делся?» — поинтересовался он из кустов. «Ушел, не волновайтесь», — успокоил его Пин. «Земля округлый, обязательно вернется, никуда не деться». И Пин погрузился в свои изобретательские делишки. Пс! Оставшись одни, Крош и ежик задумались о том, что делать дальше. Не прошло и секунды, как Крошу пришла в голову удивительно простая идея. «Придумал! Мы прокопаем сквозь землю дыру, и ветер по ней вернется обратно». Ежику ничего не оставалось, как согласиться. Крош мог придумать еще несколько идей, а вот ежику очень хотелось успеть поужинать. Друзья начали рыть яму. Пс! Не успели они и прокопать и половину земли, как появилась Савунья. «Вы что это там делаете?» — спросила Савунья. В яме затихли. «С ума, что ли, сошли? Будет жуткий и сквозняк, вас продует, не позволю!» Не на шутку возмутилась она и погрозила в яму крылом. Небо, во всем согласное с Савуньей, тоже погрозило громом и молниями и вылило в яму ведро дождя. «Мистика!» мелькнула в голове и у ежика, и он опасливо поглядел наверх. От воды и земляные стенки начали осыпаться, поэтому друзья покинули яму без сожаления.
Ежик набрался храбрости и спросил Савунью: «А ветер ты случайно вызывать не умеешь?» «Не знаю, надо попробовать», — неуверенно ответила Савунья, пораженная своей и внутренней силой. Попробовать решили в другой раз, потому как снова появился Пин с изобретением номер 3. «Солнечная батарейка!» — раздуваясь от гордости, сообщил он, похлопывая обгорелым крылом по механизму. «Добывает электричество не из ветра, а из солнца». Поглядев на крыло Пина, Крошу сразу расхотела знакомиться с этим изобретением. «Лампочки должны гореть, когда темно, а не когда светит солнце», — заявил он, пытаясь направить энергию пингвина в нужном направлении. В ответ на это Пин вытащил из своей головы копилки свежую идею. «Надо использовать ночной источник энергии». «Ночью все должны спать», — снова вмешала Савунья. «Может, все и должны, но не все могут», — пробормотал ежик. Кто-кто, а ежик знал, где водится ночной источник энергии. Никто не умел спать так громко, как Копатыч, а ежик был очень чуткий, и особенно чутким у него был слух. Из-за храпа ему приходилось спать через ночь. «Этот медведь храпит так, что у меня стены шатаются», — с тоской сказал он. «Компрессия!» — возликовал Пин. «Это же мощный источник энергии!» Между тем, пока они делали уборку, копали, дули и мокли под дождем, наступила ночь. Самое время проведать новый источник энергии. Прихватив с собой изобретение номер 3, друзья побежали к Копатычу. Подбежав к его дому, они установили ветроагрегат перед окном, и лампочка тут же загорелась. Громко хохоча и хлопая в ладоши, Крош, ежик, Пин и Савунья запрыгали вокруг нее. Храп затих, и послышался ворчливый голос Копатыча. «Что такое? Что за свет?» Лампочка погасла. «Копатыч!» — испугались друзья. «Спи, спи!» И Копатыч, сладко причмокивая, захрапел снова. Под приятным электрическим светом друзья сидели на траве и радостно молчали. «Да чего же это интересное занятие? Уборка. Всегда что-нибудь интересное отыщется», — размышлял ежик. «Электричество мы нашли, лампочку на место пристроили, а уборку в следующий раз закончим. Обязательно», — довольно мечтал Крош. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. С вами был канал Коля и ФМ. Ждите других серий и про смешариков. А также заходите на мой второй канал Коля и ФМ Тоботы. И тоже много нового смотрите. До новых встреч. Пока-пока.